Здравствуйте, уважаемые слушающие и смотрящие. Снова мы с вами в строю. И сегодня у нас на обзоре ЦАП Luxury Precision модель V4. Не E, просто V4. Вот как здесь и понятно. Что сказать по ЦАПу? Да, главное. Стоит он 36 950 рублей. Так, секунду. Да, вот так вот будет гораздо интереснее. Построен он на оригинальном ЦАПе ЦАП LP5108EX. Это совершенно новая разработка. В общем, как заявлено, что гораздо скромнее он по питанию. Да, в общем-то, вот такая краткая вводная информация. Наушники слушал Sennheiser HD 600. В общем-то, устройство мне понравилось, но особенности, конечно, свои есть. Так, слушал с 4.4. Ну, поехали. Комментариев, как всегда, куча. Ну и, как всегда, начинаем. Майлз Дэвис, Bowling Green. Контрабас мощно и как-то кругло звучит. Приятно. Да, вообще, кстати, по низким везде было очень даже интересно. Труба немного мягчит, а вот фортепиано очень такая вроде бы на аккомпанементе, но звучит пластично, и голос фортепиано очень хорошо слышен. Такое приятное. Вообще дальше вот и на голосах это что-то подобное будет сказываться. Ну, дальше. Щеточки не острят, но какие-то детали все-таки угадываются. Да, саксофон отзвучал также, как-то вольготность в нем есть. Какая-то пластика, да, вот как фортепиано, но вечерним его не назову. Как-то немного задумчиво. Да, труба тоже звучит как-то пластично. Но треку идет. Звучит как-то задумчиво. Или скажу, рефлексию, да, вызывает. И это, в общем-то, хорошо. Да, свое восприятие. Дальше. Майкл Джексон, Билли Джин. Низ хорошо, с хорошей структурой и текстурой. И массив есть, разумеется. Малый барабан упруго. Может, резко не хватает. В общем-то, это дальше на малых барабанах будет слышно. Бывает более так агрессивно, да, трещит. Но в целом хорошо. Маракасы хорошо. В данном случае очень естественно, однозначно на аккомпанементе. Но вот именно здесь, кстати, хорошо представлялось, что это зерна в шейкере. То есть именно зерна. Это такой интересный. То есть не было такого жесткого, агрессивного звука, как будто там шарики металлические в стеклянной колбе. Такого не было. Далее. Так. Не перебарщивают, да. А теперь о главном. Голос Майкла звучит глубоко, вдумчиво, пластично. Очень понравилось. И никаких сибилянтов. Вообще, кстати, по голосам дальше. Вот они не яркие, но как-то хочется их слушать. Не знаю, вот такая какая-то пластика. Красиво. Красиво по голосам. Везде очень хорошо реализовано. Дальше. Deep Purple. И, кстати, там вот скрипки, которые включаются, там проигрыш гитары на Майкл Джексоне. Все тоже очень хорошо слышно. Дальше. Deep Purple. Дым над водой. Гитара несколько мрачно, но с ревом. Эмоционально. Да, это хорошо. Это такая темная злость, так пишу. Бас-гитара очень текстурно. Бывает, конечно, тяжелей, но тем не менее бас-гитара. Здесь вот даже не в укор. Просто бывает прям вообще что-то прям такое тяжелое. Здесь все-таки не так. Так, и треку, как говорю, это не мешает. Голос насыщенно, эмоционально. То есть, ну, даже не насыщенно, а вот опять же интересно. Даже вот так вот, наверное, правильно будет сказать. Разумеется, электронный орган тоже себя отлично показал. Порадовали малые барабаны. Как и ранее писал на Майкле Джексоне, треска, может, не хватает, но упругость и хлесткость очень уверена. Опять же, в актив. Тарелочки вперед не вылезают и строго на подыгрыше. Даже некоторая скромность есть. Бочка на финале вполне внушительна. Да, бочка была хороша. В общем-то, трек отзвучал, опять же, такой с темной злостью, что ли, его характеризовать. Ну, хорошо. Бах,
концерт для скрипок с клавесином. Аккомпанирующие скрипки озвучали масштабно, без крика, но немного мягче. Да, Мороза я бы добавил. Солирующая, конечно, гораздо насыщеннее. Но и здесь какая-то мягкость в ее голосе тоже есть. То есть больше звучит тело скрипки, да, сделанное из дерева, что, в общем-то, естественно. Так, далее. Гораздо насыщеннее, да, так, какая-то мягкость, да. Тоже клавесин в данном случае был даже скромен. Да, здесь высокие заметно ушли в тень. Да, вот так вот ее под углом держать, тогда черная поверхность будет ровной. Дальше. Металлика. Интерседен. Низкочастотное вступление, да, однозначно состоялось. Как-то округло звучит. Хорошо. Гитары темнят, но рев имеют, и это отлично. Тарелочки, сразу отпишусь, строго на аккомпанементе. И отлично, ибо здесь часто бывает перебор. Голос, как и ранее, отлично. И диалог, и ухмылка отлично слышны. Эмоции есть, и это хорошо. Малый барабан без треска. Ну, как раньше писал, упруго и хлестко. Да, это в нем есть. Но звучит трек брутально, драйвово. И, в общем-то, это треку идет. И самое главное, эмоции тоже есть. Ну, в данном случае в голосе. Да, голос все-таки на данном цапе идет очень интересно. Не ярко, да, звучит, а вот именно вкрадчиво. Какая-то интересная тонкость в нем есть в данном моменте. И это хорошо. Опять же. Massive Attack Protection. Электронный синтетический низ вполне массивен. И атака есть. Какой-то элемент, да, обволакивающий вниз, по низким частотам идет. А дальше вступает женский голос. И вот опять звучит как-то глубоко и красиво. Не ярко, а опять напишу вкрадчиво. Высокие все же здесь тоже скромнят. Но низ и в частности голос, да, особенно голос, делают трек очень интересным. Да. И заключение. Ну, не заключение. Грик. В пещере Горного Короля. Огромный зал. Да, вот сразу же, что по сцене все хорошо. Струнная и басовая группа все-таки ведет. Духовые скромней, но то, что слышно, а слышно все-таки немало, тоже звучат больше в низкочастотной подаче. Высокие частоты от оркестрантов, как они там шелестят, там поскрипывания, хорошо слышны, но все-таки скромно, надо прислушиваться. Пицциката все же маслянисто. Не то, что оно просело, да, но какая-то, опять же, слышно больше тела инструмента, на котором отрабатывают пицциката, который, разумеется, сделано из дерева, поэтому какой-то такой маслянистый может быть эффект. И это, в общем-то, красиво. Кульминация под мощный сенью Литаур. И, в общем-то, кульминация интересна. Да, перкуссия, все-таки учитывая, что по высоким некоторая скромность, да, то есть она, конечно, не балует. Не балует, но среднечастотная часть ее отзвучала хорошо и никакой каши. Но вот такой ЦАП очень интересный. Вот серединка вокала мне особенно в нем понравились. Они какие-то вот не яркие, а вот какие-то вкрадчивые. Как ты слушаешь и как-то вот хорошо. Интересная подача. Что сказать по низким? По низким везде напористо. Ну, каким-то вот, знаете, воздух в ухо все-таки не впрессовывает. Прям вот совсем прям баскетовским его не назову, но низ есть, и он очень существенен. Серединка. Серединка какая-то очень пластичная, красивая. Может быть, на скрипках там какого-то холодка не хватает, да, на пицциката, может быть, там звончик, щелчок бывает. Но, что касается вокалов, очень понравилось. Отлично. По высоким все-таки скромнит. Да, все-таки скромнит,
Ну, на маракасах вот мне понравилось, все-таки это какой-то такой не жесткий звук был, но по высоким прижимает. Ну вот как-то так, такое устройство. Пришел к ребятам в магазин Патефон, и вот они дали мне послушать, оно у них есть, так что приходите, слушайте, тут вообще-то я у них переслушал массу и голова пухнет. Но вот этот мне понравился, и на него я решил сделать обзорчик. Да, кстати, на ютубе меня кто-то попросил, говорит, вот я его купил, сделайте, пожалуйста, обзор. Ну вот, отчитываюсь, да, слушал на 600 Sennheiser. Все в компанию Патефон, да, спасибо ребятам, что дали послушать. Ура!